Хаски бурши, там был Илья, что шапку носил. Прекрасней не было семьи, чем лазить в сушники. Там один шикарный пес, что взял однажды на ты увез. Его прозвали Бимом тут, так начался лай во всаду. И звучало в лесу, забывая. Собаки шли все вперед и вперед. Дорога там была длинна, а на сам километр одна. Дорога шла через пьяный мост, что казался уже почему-то всерьез. На сплаве прыгали с моста, под мостом глубина метра с два. И звучало в лесу завывание собак. Покормите гостей поскорей, они носа живут, а не нас. Зимой в лесу шел и вышел поход, впервые шел по дороге вперед. И лось ходил вокруг опять, но шел дана не напугать. По трассе над безбелою неслись, и Меган кричит, смотри, не спались. Собаки с трассы вновь пустым, а ты, Алюш, Боже, спаси. И звучало в лесу забывание собак. Покормите хосей поскорей, а не то заживут они вас. Дядя Ваня отличный каюр, и каждый пес подвластен ему. Сидят спокойно на цепи, внимательно слушают псы. А Ольгу слушает киса одну, она играет на роге ему. На ферме все уважают ее, а дальше не вспомнил никто. Звучало в лесу завывание собак. Покормите хосей поскорей, а не то заживут они нас.